На конкурс дети читают стихи. Костюкевич София, 10 лет. Санкт-Петербург. Стихотворение Макса Дахия. Ведь мы же с тобой ленинградцы. Ты помнишь, товарищ, пусть память о том тяжела, как вьюга сквозь освет пожарищ по улицам мертвым мела. Мы насмерть умели сражаться, мы горе испили до дна, ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Ты помнишь, руины дымятся и чей-то оборванный крик, но каждый здесь был ленинградцем, ребенок, солдат и старик. Бессмертно блокадное братство, свершившее долг свой сполна, ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Мы помним с тобой сквозь годы в разрывах сплошных горизонт, и как из промерзших заводов шли грозные танки на фронт. Душе, не давая сгибаться, мы верили, с нами страна. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Мы знали отчаяние и смелость в блокадных ночах без огня. А главное, очень хотелось дожить до победного дня. Нам с этим вовек не расстаться. В нас подвигу память верна. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война.